девчонки, подружки, по вашим просьбам я вас сейчас научу делать тхумуму, сиуму. Ну, тхумуму это переводится сладкий хлеб, а это, если перевести с дунганского, то это маленький хлеб. Ну, а если говорить по-русски, то это вкуснейшие печеньки. Ну, значит так, по 250 грамм, 3 пачки сливочного масла, 300 грамм абрикосового джема, конфитюр, 150-200 грамм орешков. Ну, лучше в идеале, конечно, грецкий орех. 300 грамм абрикоса сухого, немножко сахара, 1,5 килограмма муки. Кипяченую воду остудить, где-то пол-литра. И еще вам хочу сказать, что масло предварительно на часик надо из холодильника взять и положить, оставить при комнатной температуре, чтобы оно размягченное было. Вот килограмм муки. Я где-то отсыпаю, где-то чуть меньше пачки. Ну, может быть, это будет 400 грамм. И беру одну пачку сливочного размягченного масла. Вот вы видите, оно у меня в руках, видите, расползается. И делаю начинку в тесто. То есть тесто у нас идет из 2 половинок. Воды не добавлять. Хорошо промесив тесто. Вот это вот первое. Вот у вас, видите, какой получился? Вот оно в руках, видите, какое мягкое? Вот, видите? Чтобы вот такое получилось. Вы его оставляете, плотно закрыв крышкой. Убираете в сторону. Тесто номер 2. Килограмм муки, ровно килограмм муки. Даже размягченное масло, 2 пачки. 2 пачки. Второе тесто идет. Сколько грамм масла, вы любые пропорции делаете, просто запомните, что сколько грамм масла, столько же грамм воды. Вот. Не такое мягкое, как первое, но и не такое, не твердое. Такое. Вот оно какое должно быть. Воды ушло у нас не 500 грамм, а где-то на 400, где-то 430 грамм воды ушло. Хорошо промесив тесто. Закрываем его плотно и откладываем в сторону. Предварительно помыв курагу, режем его вот на такие мелкие кусочки. Орешки. Тесно. Триста грамм джема. Все это перемешиваем. И это у нас получается начинка к нашему прекрасному печенью. Минимум на полчаса. После того, как мы сделали начинку, отложили в сторону, мы берем тесто, которое килограмм. Его вот на такие берем второе тесто и делим его чуть больше половинки возьму. Просто отщипываем и ложим его в серединку нашего другого теста. Вот, значит,
одно тесто, внутри другое тесто, которое помягче. Вот я закрываю его как пельмень. Видели? Начинаем раскатывать. Я вам скажу, что дунгане это очень мудрый и умный народ. Вместо того, чтобы раскатывать и трудоемкое делать слоеное тесто, вот это самый лучший способ слоеного теста, который и такая многослойка получается. Я думаю, что это вот рецепт древних веков. Из поколения в поколение он идет. Раньше вместо сливочного масла добавляли курдючий жир. И вот моя мама научила меня делать его со сливочным маслом. На раскатанное тесто положили начинку и сделали вот такую красивую. Опустили в сахар вот этим красивой стороной. Поставили. В разогретую духовку мы нашу красоту оставляем при температуре 180 градусов. Оставляем нашу красоту на 30 минут при температуре 180 градусов. Можно на вентилятор, можно и без вентилятора. На 30 минут ставим до полного остывания. Потом уже можно чай. Смотрим, что же у нас получилось внутри. Что за тесто? Вот посмотрите. В итоге у нас получилось вот такое слоеное тесто.